находишься в декрете и жизнь словно день сурка, так иногда приятно помечтать о теплом море, о свежем морском воздухе и об уютных летних вечерах. Так хочется кинуться в объятия ласкового моря и вдыхать морской бриз ранним утром и поздним вечером. Так здорово было бы поставить свою жизнь на паузу, замереть на миг, наслаждаясь каждым мгновением уходящего лета.